Ебать, все вот вырезать из тебя придется, понимаешь? Приятного аппетита, товарищ монтажник. Какой кабан. Вот. Батя. Ну, еще хорошие. Ой, этот желез, смотри, Я и думаю, прикол. Да. Не дает стенки крыльца. Угу. Ну, плюс еще и можно будет из них это. Сам открыл. Хорошо. Я не понял. Отличная штука. Ну, так-то вроде готово. Собирать это что у нас? Заслонка. То есть вот так она открыта? Открыто, да, а стрелка туда закрыта. Ага, а она у нас одна, да, вот такая? Такая одна, а еще плюс к тому вот такая есть, которая подача воздуха на горение идет прямо в топочную камеру. Вот так закрыто, так открыто. Но она же закрывается дверца вот эта, да? Нет, у нее там снизу подача. Так, И ходы. так, вот так она открыта, да, она и закрыта. Да. Так, то есть